Ярко горит лампочка Ильича. Теперь и она получает ток от первой в мире атомной электростанции. Строительство первой в мире атомной электростанции началось в 50-м году прошлого века на севере Калужской области, в 100 километрах от Москвы. В те годы здесь была глухая сельская глубинка, которая вскоре преобразилась в город Обнинск. В этом историческом здании сегодня музей. Внутри находится реактор АМ, что означает «атом мирный». Научным руководителем работ был Курчатов. Генеральный план строительства объекта утверждал заместитель начальника первого главного управления Славский. Вот как он сам вспоминал те годы. Это инициатива Игоря Васильевича Курчатова, сверхталантливого человека. Он предложил создать первую в мире атомную электростанцию. Он. И мир был, можно сказать, потрясен. Весть об этом облетела весь мир. В нашей стране была впервые практически осуществлена мечта всего прогрессивного человечества об использовании атомной энергии для целей мирного строительства. Не наша смена пускала, но мы могли наблюдать все вот в открытую дверь. Здесь стоял Игорь Васильевич Курчатов, он приехал на пуск станции. Когда в конце концов пар был подан на турбину, он тоже похлопал, поздравил здесь нас всех с легким паром. Блохинцев Дмитрий Иванович, в то время директор нашего института, он забрал Игоря Васильевича к себе домой, отметить пуск. Ну вот, а у нас здесь уже началась эксплуатация. Центральный зал – это сердце атомной электростанции. Отсюда ведется контроль за работой всех агрегатов станции. Турбогенератор работает на полную мощность 5000 киловатт. Станки и машины заводов, фабрик впервые получают электрический ток не за счет сжигания угля или других видов топлива. До пуска ничего не было, все держалось в строгом секрете. Никто не знал, что мы работаем в этом направлении. И вдруг, как гром среди ясного неба, было сообщение по радио о том, что в Советском Союзе запущена атомная электростанция. Появилась эта информация, мы решили отметить, вот как раз 1 июля шли в эту забегаловку, рваные паруса. И когда нас там знакомый из главного корпуса спросил, вы читали в газете «Известия», где-то станцию построили под Москвой, не знаете где? Мы говорим, нет, не знаем. А что это вы здесь собрались? Мы говорим, вот затмение Луны сегодня решили отметить. Путь первопроходцев был труден. Аварийные сигналы зазвучали на станции сразу после пуска, по нескольку раз в день. Их прозвали «нежданчиками». К счастью, эти сигналы в большинстве своем оказались ложными и были вызваны несовершенными приборами и датчиками. Нам уже объявили о том, что правительство приехало в институт. В это время произошло срабатывание аварийной защиты. Реактор остановился. Но оставались какие-то считанные минуты до прихода правительства. И мы, вот я, как старший инженер по управлению реактора, и мой помощник, инженер по управлению реактором Евдокимов Юрий Викторович, быстро стали поднимать мощность реактора, ну и подняли ее в рекордные сроки.
Ни до нас, ни после нас никто с такой скоростью мощность реактора не поднимал. Во всяком случае, когда правительство вошло на пульт управления реакторами, уже у нас была полная номинальная мощность. Первые полгода эксплуатации станции были непростыми, а порой и драматическими. В реакторе начались течи, его останавливали и снова пускали практически каждую смену. Все делалось впервые, опыта не было, и компьютеров тогда не было. Конструкцию первого в мире энергетического реактора рассчитывали на арифмометре. Понадобились вычислительные машины. Вот одна из первых, всем знакомый арифмометр. Но как он еще медлителен, его усовершенствовали. Рычажки заменили клавишами, установили электрический мотор. Работа пошла быстрее, но еще много времени отнимала запись результатов. У меня был хороший рифмометр. Вот Феликс, как тут стоит, наш, да, отечественный? Нет, у меня был трофейный немецкий рифмометр. Лучше. Да, хороший был рифмометр. У меня были такие самые сложные расчеты, и объемные они расчеты, то вот мне дали самый хороший рифмометр. А еще кто на чем считал? Логарифмические линейки. Руководитель нас считал на счетах. Тогда еще не было многих экспериментальных данных. Физические характеристики активной зоны знали только теоретически и с большой долей неопределенности. Поэтому реактор дорабатывался, как говорится, на ходу. Стол директора станции, вот журнал тех лет. Начальники смен ежедневно тут записывали, как идет работа. Почерк сходу не разберешь, но главное видно. Смотрите, аварийный акт, аварийный акт, аварийный акт. Вот так наша атомная энергетика набиралась опыта. В течение всего времени нахождения радиоактивного канала в центральном зале непрерывно работает световая и звуковая сигнализация. Вход в центральный зал в это время запрещен. Больше всего опасались гремучей смеси. Аварийные течи вели к накоплению водорода и кислорода. Измерять содержание этих газов в реакторе еще не могли, но хорошо было известно, что их смесь в определенной пропорции называется гремучей и ведет к взрыву. И вот в кругу руководства атомной отраслью Министерства среднего машиностроения зазвучали голоса. Мы первые, и этого довольно. Станцию надо закрывать. Споры прекратил тогда еще заместитель министра Ефим Павлович Славский. Для отработки новых мощных АЭС нам жизненно необходим действующий реактор. В конце концов, согласились с тем, что Ефим Павлович предложил. Давайте остановимся, давайте извлечем аварийные топливные каналы, заменим их на другие, на новые. И в конце концов вот все это удалось все-таки наладить работу. Все-таки 48 лет проработали. Почти 50. Почти 50. Обнинская атомная станция с момента своего создания была больше, чем просто станция. Она стала настоящим испытательным полигоном для АЭС большой мощности. Здесь готовили персонал, и не только энергетиков. Например, первые экипажи атомного ледокола «Ленин», атомной подводной лодки К-3. Да и где еще было учиться морякам, если первые наши суда с ядерными энергоустановками еще только строились? Давайте посмотрим исторический журнал подлодки К-3. Запись от марта 1955 года. Офицерский состав окончил первичную подготовку и допущен к самостоятельному управлению первой в мире атомной электростанции и начал обслуживание электростанции. Свои знания и умения управлять ядерным реактором офицеры-подводники стали применять на флоте с 1957 года, когда первая атомная подлодка была спущена на воду. Погода испортилась, пошел дождь, поднялся сильный ветер. Но это не остановило кораблестроителей. До начала спуска остаются считанные секунды. Последовала команда, тросы спусковых лебедок натянулись, упоры освобождены, и корабль, весящий более 3000 тонн, начал плавно спускаться к воде.
Вот как вспоминал о первой поездке на Обнинскую АЭС старпом, а позже и командир первой нашей атомной подводной лодки, герой Советского Союза Лев Михайлович Жильцов. Все офицеры должны были носить гражданскую одежду, так как появление на атомной станции группы военных моряков немедленно бы рассекретило планы по созданию атомной подлодки. Желая следовать моде, мы оказались в одинаковых пальто и шапках, не говоря уже о начищенных флотских ботинках. Нам предложили немедленно огражданиться и не ходить скопом. С тех пор так исторически и сложилось, что центр подготовки моряков-подводников находится в Обнинске. И сегодня этот город в центре России уникален еще и тем, что до моря далеко, а День ВМФ – один из главных местных праздников. В 1955 году, через год после пуска первой в мире АЭС, правительство СССР приняло решение показать успехи страны всему миру. В Обнинск устремились делегации из разных стран. В числе гостей были известный ученый Фредерик Жолио-Кюри, лидер Индии Джавахарлал Неру, президент Вьетнама Хо Чи Минь. За первые 20 лет работы станции ее посетили более 60 тысяч человек. Мне запомнилась встреча с американскими коллегами. Руководил делегацией очень крупный ученый, который открыл плутоний. Мне было поручено проводить эту делегацию. Потом, я помню, спрашиваю скачфрайза, ну как часто у вас бывают здесь разгерметизации топливных каналов, и вода поступает в графитовую кладку. Но нам не советовали, иностранцам, рассказывать все как есть. И как же вы? Что ответили? Ну, как? Но я нашел ответ. Сказал, ну вот в данном случае, в настоящее время у нас течи нет. И это было правда, потому что как раз в это время был хороший период, когда течи не было. Действительно, это героический подвиг всего нашего народа, а событие это потрясло в хорошем смысле весь мир. Паломничество в Обнинск продолжается и в наши дни. Реактор давно остановлен, но станция получила вторую жизнь, став одним из мировых мемориальных центров. В Обнинске ежегодно принимают около 5000 посетителей из десятков стран мира, и в первую очередь из России. В день, когда снимались эти кадры, как раз шла экскурсия для старшеклассников. Кто старший оператор? Давайте, не стесняйтесь. Угу, давай. Помощник оператора. Остальные все за пульт быстренько проходим. Фотографируемся. Давай к нему туда. Угу. Но вернемся в середину прошлого века. После пуска Обнинской АЭС макеты атомных станций становятся главными экспонатами выставок. В Советском Союзе атомная энергия используется в мирных целях. В павильоне атомной энергии на Всесоюзной промышленной выставке демонстрируются макеты новых мощных атомных электростанций. В 1958 году на Женевской конференции по мирному использованию атомной энергии павильон СССР становится одним из самых посещаемых. Это был год надежд на мир без войны. Принят первый мораторий на испытание ядерного оружия. Давайте окунемся в атмосферу той выставки и послушаем интервью посетителей нашего павильона. Exposition très intéressante, mais malheureusement, je n'ai pas compris grand-chose. Je vous souhaite bonne chance et au revoir. Подставка советская очень интересная тема. Здесь же на Женевской выставке состоялась и встреча ученых. Вы видите профессора Далижаля, главного конструктора реактора первой в мире атомной электростанции. Мы находимся в центральном зале электростанции. Реактор прямо подо мной. Он уходит вниз примерно на 10 метров ниже уровня земли. Реактор представляет из себя графитовый цилиндр, окруженный мощной бетонной защитой,
предохраняющий персонал электростанции от воздействия радиоактивных излучений. Графитовый цилиндр пронизан каналами. Каналы заполнены ураном. Мы находимся сейчас на нулевой отметке. Это Земля. Это Земля. Вот сейчас ниже Земли находится оборудование, основное оборудование технологическое. Крышку реактора вы видели, там находится, а вот реактор опускается ниже. То есть мы сейчас с вами спускаемся вдоль реактора, вот по этой галерее вниз, да? Да, вниз. Вот в данном случае мы спускаемся на отметку минус 4 метра. Это находится оборудование второго контура. Опускаемся на минус 9 отметку. Здесь находится уже оборудование, которое ниже реактора. Входим в помещение насосного узла. Вот это вот вы увидите сейчас группа насосов. Здесь все распределены насосы. Видите? Давление держит в реакторе, да? Они держат давление, рабочее давление в реакторе. Если вдруг утечки реактора, из реактора воды, то они восполняют, называется подпиточные. Если вдруг потекут аварийно, включится аварийно, разные обороты, разные системы. Если вдруг не станет воды, не станет питания, насосы эти могут работать от батареи и создавать циркуляцию воды первого контура через реактор. Мы звоним оператору, что можно ли войти в помещение. Вот, видите, оно там. Да, нельзя, можно войти в помещение. Да, можно. А почему так просто нельзя было войти? Вроде все свои. Все свои, но понимаете, чтобы избежать срабатывания защиты, он мог пройти кто-то, что-то зацепить, может и так далее. Поэтому такой то порядок есть, чтобы не было проходного. Сотни приборов, заведенные в аварийную защиту, не могут быть бесконтрольными, чтобы не было посторонних людей, не заходило. Можно. Ну, позвонили, можно. Позвонили, можно войти. Итак, мы находимся в помещении, где находятся щиты с контрольными приборами. При расходе, доходящем до этой уставки, срабатывает аварийная защита, и реактор останавливается. И это все 128 каналов? Все 128 каналов, на каждый канал свой расход. Вот здесь место было оператора. А кто обслуживал все эти приборы? Оператор КИП, да, он обслуживал эти приборы. Был инженер КИП и оператор. Это на первых порах. Потом, когда приборы стали более-менее хорошо работать, персонал сокращался, и, наконец, нас с 22 человек сократили до 6 человек. Кто вот здесь работал? Да, на станции. 6 человек сменный персонал. А по этому телефону кто звонил и зачем? Вот оператор подходит и говорит: мне нужно проверить такой-то прибор. Ну, может, подозрительный, колеблется с чего-то. Он, прежде чем подходить к этому прибору, снимает трубочку, старший инженер. На щите управления? На щите, да. И говорит: мне нужно проверить прибор 0916. Колеблется показания, я хотел бы на контроль. Кто-то говорит: я блокирую. Блокирует, загорается вон то табло, посмотрите, АЗ, вот оно. И говорит: ключ в холостом ходу. То есть ты можешь работать с этим прибором. Да. Мы сейчас спускаемся в самую нижнюю точку атомной электростанции. Это сколько у нас? Здесь уже 11 с лишним метров, 12. Слив с первого контура. Вода идет самотеком, сливается в специальные емкости, которые находятся в боксе. Почему? Вода радиоактивная. Тяжелая дверь, да? Тяжелая дверь, тяжелая. Она около 7 тонн. Сколько? 7 тонн. 7 тонн дверь? Да. Они разные по толщине. Вот. А сами манжуса, вот, это вот по 2,5 куба
2 емкости. Там просто так находиться было нельзя, да? Нет, нет, ни в коем случае. Вы что? Она сама радиоактивная как? У нее гамма-фон от нее идет, мощность дозы идет. На этих кадрах показано условное изображение ядер атомов урана. Нейтрон приближается к ядру. При соединении с нейтроном ядро распадается на 2 осколка и на несколько новых нейтронов. Осколки разлетаются с огромной скоростью. Энергия их движения – это и есть освобожденная атомная энергия. Обнинская атомная станция оставалась единственной в мире несколько лет. Это были годы холодной войны СССР и США. Жесткое противостояние наших стран выражалось не только в гонке ядерных вооружений, но и в борьбе за мирный атом. На одном экспериментальном реакторе они там устроили некое мини-оборудование, которое позволило им там несколько лампочек включить, электрических лампочек. Поэтому американцы действительно очень долго сопротивлялись тому, что у нас первая атомная станция. Но все-таки в конце концов они согласились с тем, что все то, что у них было, это было не настоящая станция. В одном на Западе были правы. Обнинская АЭС не была атомной электростанцией в чистом виде. Она сразу стала испытательным полигоном. Например, для отработки технологий наших будущих АЭС. Только для Белоярской станции было испытано 80 экспериментальных каналов с различными топливными композициями. Для управления Белоярской атомной станцией применена электронно-вычислительная система «Карат». Информация о работе реактора, турбин и агрегатов станции, обработанная электронно-вычислительной машиной, поступает на щит управления. Отсюда устанавливается режим работы всей станции. В Обнинске берет свое начало и реакторная наработка изотопов для ядерной медицины. Сегодня Россия в числе лидеров по экспорту этой высокотехнологичной продукции. А начиналось все на первой в мире. Это как раз матерь нашей ядерной медицине, первая в мире. Заложены те технологические основы, которые создавались здесь, на маленьких аппаратах, которые мы создавали здесь. Вот, и прорабатывали вот эту всю цепочку технологий. Это, в принципе, кузница специалистов радиохимии. Первая в мире атомная электростанция поражает самим фактом своего существования. В тяжелые послевоенные годы наши ученые и инженеры сумели построить невиданную ранее энергетическую установку, которая надежно прослужила почти полвека. Все это происходило на глазах Льва Алексеевича Кочеткова, которому идет 90-й год. Он не только участвовал в пуске станции, но и стал главным действующим лицом в ее остановке в 2002 году. Вы помните, как это было? Ну, как это? Это нажать на кнопку красную нетрудно. Он нажал. И собрались, ну, наше руководство. От главного конструктора приехали сюда к нам на это событие. Ну вот, нажал на красную кнопку и все. Последний раз. Первая в мире атомная электростанция была построена в Обнинске в 1954 году. И сегодня Россия гордится своей ядерной энергетикой. Это та область знаний и высоких технологий, в которых мы были первыми и остаемся ведущим мировым лидером.
мы являемся свидетелями бурного развития науки, открытия возможностей использования атомной энергии, величайшие достижения нашей эпохи. Так будем же трудиться над тем, чтобы это открытие развивалось только в мирных целях на благо всех народов мира.